Так, что, Димон? Редуктор у нас шумел, да? Да. Когда трогались. Слили с него масло. Покажи масло. Так. Ай, блин. Вот оно масло. Что там, нашел что-нибудь? Нет, больше пока нет. На магнитике пока ничего. А вот на сливной пробке обнаружено вот столько стружки. Нашел. Вот такая стружка. Ну-ка, и что еще выпало? Кусок. И выпал вот такой кусочек железа. Смотрим, что это из редуктора. Смотрим, что это у нас. Это зуб. Зубик. Зубик отшестерный. Редуктор нужно ремонтировать. Скрывать. Это штопорное кольцо какое-то было. Не. Штопорное кольцо. Мы ждем соленоид, Сереге помогаем. Штопорное кольцо чего?